Итак, TCL Tab Max 10 принесли с небольшим разбитием и проблемой с зарядным гнездом. Вот он заряжается. Если начинаем шевелить, то отваливается, соответственно. И сила тока, соответственно, у нас 0,3, бывает 0,5 проскакивает. Вот, опять отвалился. Хотя здесь мы не отключали. Показывает, что зарядка идет. Ну, вот 0,5 сейчас. Будем выклеивать. Вот. Трещина у нас пошла. Вот вскрыли наш планшет. Соответственно, ничего нового. Скрывается максимально обычно. Вот, если посмотреть, камеры здесь, дешифратор получается здесь, для тех, кто будет разбирать. Соответственно, разогрели наш модуль, сейчас будем приступать к срезке. Срезали стекло. Сейчас зачистим и проверим. Что хочу сказать по этой модели. Режется он максимально просто. Самый обычный планшет. Единственный момент — это доставить где-то стекла. Соответственно, если у вас есть поставщик, и вы знаете, где взять стекла, то, конечно же, берите и делайте. Планшет полностью в рабочем состоянии. Соответственно, пароля у нас нету. Да и не надо. Вот, отцентруем, спрессуем и дальше приступим к ремонту разъема. Вот положили наш дисплей. Пузырей практически нет, но все равно отправляем в дебабл для удаления пузырей. Нам нужно поменять Type-C разъем, который находится вот здесь. Для этого отключаем наш аккумулятор, планшет у нас выключен, и приступаем к разборке. Так, многим, наверное, будет интересно, какой же тут стоит разъем. Стоит вот такой Type-C разъем. Вот мы заранее подготовились, нашли его. Вот такой вот разъемчик. Запаяли новый разъем. Сразу, конечно же, я подумал, что можно пропаять старый. Пропаял, но ничего не изменилось. Соответственно, пришлось поменять. Сейчас будем проверять. Вот подключили мы зарядку
планшету и что видим? 0.3. Ну, ждем, пока вычитается загрузчик. По идее... Хорошо. Ждем. Да, все супер. 1,7 ампера, 5 вольт. Можно собирать. Подытожим. Переклейка у нас удачно получилась. Все работает, но родительский контроль не дает нам полноценно проверить. Что же? Есть уверенность, что все будет супер. Стеклышко вот срезано и заменено. Разъемчик вот выпаян, заменен. Телефончик еще не склеивал, соответственно, тут уже все собрано. Осталось закрутить защиту, нанести герметик и отдать клиенту.